Ребят, всем привет! Очередной видеоотчет по очередному автомобилю. В общем, Lanos 1.5, он у меня уже был на обслуживании, я по ходовой на нем работал. Также прокладку под головкой здесь менял. Ну, суть не о том. В общем, на данный момент я поменял ремень ГРМ, ролик-натяжитель, помпу. Там уже все собрал. Вот, ролик выставлен, все в метке, все отлично. Ну, короче, суть не об этом. Ремни и ролики, ремни кондиционера, ролик кондиционера тоже новый, и ремень генератора тоже будет новый ставиться. Но речь не о том. В общем, идет сильный стук с правой стороны. В общем, здесь вот видно, что пружина цепляла об подкрылок. Это первое, но не столь важное. А второе, здесь получается стоит новый рычаг. Это, по-моему, я его ставил. И вот такая вот фигня, шаровая опора и с заклепками. Вот причина стука. В общем, это я сейчас заклепки высверлю, поставлю на болты шаровую. Шаровая в хорошем состоянии. Питань нема. В общем, и еще. В общем, по стойке буду снимать стойку, когда она на все идет раскрытие, то есть идет стук. Ну, именно это чувствуется на лежачих полицейских. Здесь стоят опорники от Нубиры, амортизаторы Саксы газомасляные. Надо будет там немножко переделать, то есть, ну, увеличить хоть штока амортизатора. Так, и что я еще хотел показать, немаловажное. То, что здесь, получается, менялись втулки стабилизатора, но, по-моему, сам клиент их менял. И все равно какой-то стук присутствует. Ну, помимо шаровой, ну, то есть чувствуется, что что-то не то со стабилизатором. Я у клиента как бы спросил, там никаких ни трещин, ни повреждений, ничего нету, ну, в месте крепления уха стабилизатора. Он сказал, что нет, все нормально, все без проблем. Но что я здесь увидел? Здесь, оказывается, точечная сварка. Вот. То есть видно, это я уже здесь немножко вытер. Вот здесь 3 точки. То есть они уже оторваны. То есть их надо проваривать. Здесь, ну вот видно, что оно такое, типа как в ржавчине вокруг точки. То есть, значит, эта точка уже сварная играет. То есть это по правой стороне. И по левой стороне, как бы его показать. Вот. Так мне ничего не видно. Короче, вот видно, тоже 3 сварные точки, тоже они играют. Здесь как бы еще в грязи оно все. То есть если вытереть, то будет такая же ситуация, как и по правой стороне. В общем, надо откручивать уши крепления втулок стабилизатора и проваривать вот эту вот точечную сварку. И еще здесь вот петля капота. Сейчас открыть, сейчас, ну, не это самое. Не чувствуется, как она играет, но вот здесь вот видно, да, потек ржавчины. То есть здесь вот эта вот петля на заклепке тоже играет. Но это как бы с клиентом мы это тоже все выявили. Тоже надо будет разобраться мне с вот этой вот петлей капота. Так, собираю я понемногу автомобиль. Правую сторону я уже собрал. Теперь перебрался на левую. В общем, разбираюсь с тем, что, ну, как бы на левой стороне такого не было. А именно было на правой стороне. Как я уже говорил, при наезде на лежачий полицейский, именно в момент, когда машина съезжает с лежачего полицейского, идет полное раскрытие амортизатора. Получается, это из-за того, что здесь стоят как бы пружины, но не родные. То есть это все из-за жесткости пружин. В общем, я разобрал это опорники от Нубиры на Lanos. Во многих видео они у меня присутствуют. Ссылочку на них я оставлю в описании под видео. И, в общем, они собираются следующим образом. То есть подушка-отбойник, пружина, опорный стакан пружины, он же пыльник амортизатора. Потом идет опорный подшипник. Подушка опоры одевается, и потом ставится вот такая вот шайба широкая, ну, то есть не по длине она большая, чтобы здесь хватило как бы места гайки ужаться
до штока амортизатора. И когда идет полное раскрытие амортизатора, то есть вот это вот шайбу я ее просто обточил по диаметру самого штока амортизатора. Сейчас постараюсь вам это все показать. То есть вот так вот она одевается наравне со штоком амортизатора и опорный подшипник. То есть вот он как бы упирается, но в него не задевает. То есть здесь как бы хватает, здесь буквально пару миллиметров, но этого хватает, чтобы подшипник не играл. То есть потом, ну, как бы все собирается на свои места, и таким вот образом удлиняется шток амортизатора. Ну, примерно сколько здесь? Сантиметра полтора, наверное. Ну, конечно же, опорно это ставится. Опорная тарелка. Так, опорный подшипник. Опора, шайба и гайка. И все это собирается, все это закручивается. И таким вот образом увеличивается ход штока амортизатора. И по идее теперь, когда будет как бы съезд с лежачего полицейского, то есть даже если пружина жесткая, то есть полного раскрытия как бы не будет. Собрал я автомобильчик. Сейчас спущусь в яму, покажу. Ну а здесь вот новые ремешки стоят. Генератора, кондиционера. Вот все старые детали. Ролик, помпа и ремни. Главное, я, конечно, защиту поставил. Теперь неудобно. Но, в общем, точки я проварил. В общем, по точкам я проварил как с правой стороны. С левой не получится показать, потому что я уже защиту поставил. Чтобы вам показать, защиту снимать я уже не буду. То есть, прошу поверить мне на слово. В общем, там я проварил, где было оборвано в точечной сварке. Здесь все. Шаровую я на болты поставил, все смазал. Здесь также все откручивалось, все смазывалось. Все везде на своих местах. И еще поработал я с петлей капота, все ее сделал. Получается, было так, что вот за вот этот вот угол шатаешь капот, и он дылын-дылын-дылын делает. А сейчас теперь все четко, все тихо. Так, и по поводу того, что я делал удлинение штока хода амортизатора, поскольку, как бы это объяснить, не всегда так надо делать. Почему? Потому что, допустим, здесь на данном автомобиле пружины уже стоят менены, они идут семивитковые. То есть они идут сами по себе жесткие. То есть и вот без вот этого добавления получается такая, как бы, ну, то есть она только при хороших лежачих полицейских, либо же когда хороший там какой-то бугор или еще что-то, ну, то есть себя проявляет. Но не всегда, то есть есть сами амортизаторы, ну, допустим, там моделям, ну, не модель, а производитель амортизаторов, Сакс, Каяба, то есть у них сам ход штока есть больше, есть меньше, то есть это тоже надо как бы учитывать. А вот когда стоят стандартные пружины пятивитковые, то как бы, ну, удлинять его не надо даже на саксовских амортизаторах, то есть ходят они нормально, без всяких там стуков и всего остального. Ну а на этом все. Катаемся, не ломаемся. Всем удачи. Пока.